что у тебя появился новый друг они никогда не спросят о самом главном они никогда не скажут а какой у него голос в какие игры он любит играть ловит ли он бабочек они спрашивают сколько он весит а сколько ему лет сколько зарабатывает его отец и после этого воображают что узнали человека когда рассказываешь взрослым, я видел красивый дом из розового кирпича. В окнах у него гераль, а на крыше голуби. Они никак не могут представить себе этот дом. Им обязательно нужно сказать, я видел большой дом за сто тысяч франков. Тогда-то они начинают восклицать. Ах, какая красота! Взрослых. Вот доказательство, что маленький принц действительно существовал. Он был очень славный. Он смеялся, и ему хотелось иметь барашка. А кто уж хочет барашка, тот уж, конечно же, существует. Если сказать им так, они только плечами пожмут и посмотрят на тебя, как на несмышленного младенца. Уж такой народ, взрослый, не стоит на них сердиться. Дети должны быть очень снисходительны ко взрослым. Но мы, те, кто понимает, что такое жизнь, мы, конечно, смеемся над номеральными числами. Я охотно начал бы эту повесть, как волшебную сказку. Я хотел бы начать так. Жил был маленький принц. Он жил на планете, которая была чуть больше ему самого. И ему очень не хватало. Шесть лет, как мой друг с барашком покинули меня. И я стараюсь рассказать вам это для того, чтобы не забыть его. Мое сердце больно сжимается, когда я вспоминаю моего маленького друга. Это очень печально, когда забываю друзей. Не у всякого был И я боюсь стать таким, как взрослым, которым ничего не интересно.